сейчас вы увидите я прошу вас подойти по вот вы будете потом подходить хорошо почему потому что с тем чтобы вы увидели вот эту комнату которую мы назвали как вы думаете как чуланчик чуланчик еще вариант место женщины кухня кухня да, да? это женская комната которую мы создали искусственно и все здесь на символах. Я вам буду эти символы показывать, чтобы вам было видно. Остановившееся время. На дворе третье тысячелетие. А в сознании, в общественном сознании, в сознании очень многих людей живут вот эти вот стереотипы, где место женщины, какая его предназначение, что должны делать настоящие женщины, что должны быть. Вот это, собственно говоря, на, на символах поверьте мне, вы подойдете, там обломанные крылья. В этой комнате собраны вещи, которые переданы безиди посетителями посетительниц нашего музея. И они, содержат, они представляют себе разные виды одежды, например, книги, журналы разного времени, памятник кастрюли или, скажем, предметы женского быта. Знаете, что да. это такое, да? Убель, да. Рубель, Рубель, да. Рубель. Для, для того, чтобы гладить. Это <свят> <свят> да, да. вот гладить, да. Это гладить. Да, это что что? Да, это вот то так вот, вот так вот А это стирать вот эта палочка? Нет, это гладить. Это про образ утюга. Интерактивный, интерактивный музей, женский труд пожалуйста, женский легкий труд, а может, для Для женщины. Да? Как по... Сколько по... он весит? А больше углей, пяти, да? Туда висит, же угли а насыпали. Ну, собственно говоря, да, когда у нас много времени, мы можем посмотреть, мы можем посмотреть, например... Белье, которое носили женщины в Советском Союзе. Опять-таки, музей живой. Почему? Потому что люди уходят, а потом передают нам... И о чем наш музей? Я сейчас вам покажу. Что-нибудь видите на ней? Вы хорошо видите этот рисунок? Да, нет, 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 нет. Рисунок, например, заши, заши, да рисунок просто зашита. Да, да что-то да. зашито, да? Вот смотрите, есть такая исследовательница женской истории Марта Бахачевская-Хамяк. Ее слова, она сравнивает украинскую женскую историю с вышивкой белым по белому. И да. говорит о том, что традиционной вышивкой, и говорит о том, что женской истории не, не, было, она была. Просто для того, чтобы ее увидеть и узнать, нужно присмотреться. Ведь свое восприятие именно женской истории. Почему? Потому что в официальном подаче учебники истории женской истории практически нету. Вы практически не найдете там женских имен. Если они есть, то это роли достаточно стереотипные. Раз, два, три, четыре, пять имен. И сейчас будет еще один интерактив. Я вас попрошу так как-то стать, чтобы Но потом можно будет повторить. Это а, вот если мы находимся в этой комнате, да, вот мы находимся в этой комнате, и представляем себе, что женщина вот в этой комнате, она связана с внешним миром через радио раньше, до войны, да, потом через телевизор, сегодня через интернет, и она смотрит в окно. А за окном мужчины делают историю. То есть официальная история мужчины. Воюет строят, добывают уголь. Но мы говорим о том, что мы же хотим увидеть женскую историю, поэтому мы должны открыть... Откроем. Ну и увидеть, Война. что здесь женщины в нашей стране, во всяком случае, всегда. Были рядом, подойдете потом посмотрите, были рядом э, с мужчинами. Они точно так же участвовали в историческом процессе. Они всегда были субъектами исторического процесса, а не так, как в большей степени они позиционируются как объектом. Единственные две сферы, куда женщина в нашей стране еще не имеет доступа, и практически не имеет доступа во всем мире, и те являются индикатором вот, гендерного равенства, это две, две сферы. Ресурсы и принятие решений. И если вы посмотрите наверх, то вы увидите такой стеклянный потолок. Стеклянный потолок, он не существует в физическом мире, но он существует в физическом мире. То есть стекла нет над головой, но он существует в нашем сознании, он существует в системе нашего общества. Того, тот потолок, который не дает женщине, скажем, выбрать карьеру, да, добиться успехов, нет представленности в сферах принятия решения, написания принятия закона, в Верховной ради, в сферах, где, где крутятся большие деньги, где эти деньги зарабатываются, делаются. Вот, собственно говоря, идея этой комнаты, средства пыток, которые придумала, создала человечество для женщин. против женской сексуальности, против женской телесности. И эти практики существовали и продолжают существовать э, в современном мире. Они продолжают существовали в разных странах. Ну вот давайте с вами, и вокруг них существует много мифов. Что такое корсет? Это затянутый организм женский до «не могу». И вокруг этого корсета тоже существовали разные э, мифы. И продолжают существовать. По, ну, в принципе, у мужчины и женщины разное дыхание. Разное дыхание было не потому, что мужчина и женщина разные биологически, а потому что женщины были затянуты до такого состояния в корсет, что они не могли дышать. И если мы представим себе, что эта женщина могла затягиваться в корсет, должна была затягиваться, если она была, предположим, изнасилована. И была нежелательная беременность, которая должна была скрываться до последнего момента. Почему? Потому что внебрачные дети, рожденные внебрачные дети, это был позор, грехом и подвергался всяческим гонениям в обществе. То, в общем-то, мы совсем немножко по-другому смотрим на эти традиции. Или пояс верности. Опять же, прекрасно мы помним там рыцари, прекрасные дамы, воздыхательницы. Все очень, все очень красиво. Эм, наши коллеги из, Испа, из Италии анализировали тексты в архивах итальянских, старинных тех времен, и доказали, что женщины тех времен писали. Они сравнивали тексты. Мужчины писали о победах и о прекрасных дамах, а женщины писали, как они умирали в этих поясах верности. Потому что если мужчина уходил на войну и закрывал ее на ключик, а она была в этот момент беременна, и живот начинал расти, то они просто-напросто умирали. И когда мужчина мог вернуться с войны, то естественно ну, женился на другой, но ну, умерла и умерла. А это была традиция. Средневековья у богатые женщины носили высокие прически до полутора метров. Эти для того, чтобы эти прически держались, они держались месяцами, пользовались, использовались мед навоз, женщины не мыли месяцами голову, в них заводились мыши, птицы ее гнезда вели. Но это была традиция. Общество этого ждало, и женщина сама это делал Потому что если бы она не следовала традиции, то естественно она выпадала не и не вписывалась общество. в общество, и поэтому эм, подвергалась каким-то гонениям. И вряд ли в то время было понятие там, о правах человека или возможности идти против общества. Китайская традиция. Мы знаем как культуру китайскую, которая очень древняя, очень такая всякая... Эм, ну, трет, ну, Мудрая, там, я, я не знаю, как сказать, такая традиция. Между прочим, в этой традиции было жестокое м, такая правило. Когда девочка рождалась в семье, она дорастала до 2 лет. Ножка вырастала до 8 сантиметров. Мама эту ножку забинтовывала бинтиком 8 сантиметров. Одевала в такую туфельку. И девочки ножка росла, деформируясь пальчики врастали в подошву. Мама не могла не бинтовать эту ножку, потому что она девочку обрекала на быть на такой, какой не должно было быть она в обществе. Некоторые девочки не могли ходить, они ходили на внешней стороне ступы. Ножки было больно ходить, они делали мелкие-мелкие шажки. Поэтому мужчины, которые писали оды, они писали о том, как они там колышутся, когда идут, какие у них легкие походки. На самом деле это была просто реальная физическая боль. Традиция самосожжения вдов в древней в Индии до недавнего времени. Женщина, которая выходила замуж, если муж умирал, женщина не могла жить. И если, то есть она должна была броситься в костер и быть сожженной вместе со своим умершим мужем. А, да, и говорят вопрос отец, но она же сама этого хотела. Она сама этого хотела, почему? Потому что если она этого не делала, ее жизнь на земле превращалась в реальный ад. Точно так же мы можем сказать о традиции, которая сегодняшний день продолжает существовать во мире. Это женское обрезание. До недавнего времени эта традиция называлась женским нам обрезанием. На самом деле сейчас она называется традицией калечения женских половых органов. Она существует в мусульманском мире, она существует в африканских племенах. Девочки обрезаются. Если вы очень часто приводит пример, что вот мужчин тоже обрезают, у мальчиков обрезают, мужчин обрезают крайнюю Плоть, и это делается санитарно-гигиенических требований. У девочек это совсем другое. Это контроль за сексуальностью. Девочка, перенесшую такую операцию, никогда не будет испытывать сексуального удовлетворения, потому что обрезается абсолютно все. Клетер, малые губы, все это делается без анестезии. Они проходят большой психологический и травму. Кроме того, опять-таки, опять очень часто можно услышать, но они же сами этого хотят делать. А она говорит, да, я знаю, что мне будет больно. И это делается операция на, все, на племени. Вот, ну, скажем, вот, вот племя стоит, вот девочка 13-летняя, ей заживаю кляп в рот, растягивают ноги и обрезают. Она говорит, если я выйду замуж, и муж меня увидит не обрезает, я буду подвержена позору и гонению. И моя семья, я подвергаю позору и гонению семью. Эти традиции существуют в систии. Эти традиции существуют в системе. И на самом деле, вы видите, просто у нас очень мало места, и на самом деле их существует гораздо больше этих традиций. Они практически в каждой культуре. На сегодняшний день в нашей традиции существуют тоже а, такие практики, которые направлены против женской сексуальности и против женского здоровья те же накачивание силиконом, те же каблуки, которые, в общем-то, деформируют, эта деформация идет ä, женской и стопы и женского организма. Э, что еще я бы хотела вам показать? Сейчас я достану. Почему? Потому что я же была... А чемоданы? Для чего? Чемоданы, чемоданы, это там тоже экспонаты, поверьте, просто у нас нету места. И еще был разговор о том, как происходит гендерное конструирование. Гендерное конструирование происходит в обществе с момента рождения. Гендерное конструирование происходит в любом обществе, но оно происходит в зависимости от системы ценностей. И если в государстве, в обществе существует позиция равенства, толерантности, прав человека, то воспитание будет одним. Если в традиционное, скажем, патриархатное стереотипное воспитание, которое нацеливает мальчиков и девочек на разные степи, на разные области реализации, то это проявляется и в книжках, и в игрушках, и в различных, там, скажем, учебниках. Да? Вот книжка украинская. Украинская книжка розовая, да, у нас связано, что раз для девочек должна быть Конечно. розовая. Но я вам сейчас покажу, Намалочка, что, роз... коляска, что... что розовая, она тоже может меняться и нести другой смысл. Это книжка наша, украинская. На ней воспитаны а, поколения девочек. И на... тут ориентация на то, что девочка должна ухаживать за своими волосами, фигурой, должна уметь э, э, ухаживать там, за птичками, кошечками. Ни одного слова о том, что девочка может зарабатывать. Денег, что она имеет право э, и должна брать ответственность, принимать решения, что она должна быть сильная, независимой, Здесь этого нету. Вот э, девочку ориентирует быть красивой, украшательницей жизни. Удачно выйти замуж. Называется? Называется? Вот, вот Кукол, еще одна книжечка, вот да, одна и еще и книжечка. Мужчина. Это э, шведская книжка про принцессу. Вы видите, она тоже розовая, но Наполнение смыслом этой книжки и те роли, которые предлагаются, они немножко отличаются. Мы сейчас не будем оценивать, хорошо или плохо, мы просто говорим о том, что это может быть по-разному принцесса, которая жила в, в замке, да, во дворце, у нее тоже все розовое, все золотое, но девочке было скучно, и она обращая, отправляется, снаряжает корабль и отправляется в кругосветное путешествие. Приезжает какой-то город, где вступает в бой с хоккейной командой, получает кубок, да, побеждает в этой битве, Тут не описано, как это происходит. Не в этом дело. Визуализированные образы, которые совсем немножко по-другому ориентируют девочек на другие роли. А затем появляются какие-то там, я не знаю, хулиганы, девочка вступает в бой, она не ждет, пока принц придет и ее будет защищать. Почему? Она сама берет на себя такую ответственность. Потом появляется дракон. Она тоже вступает в бой с этим драконом. Ой, она она его не убивает она его приручает давайте я не буду сейчас останавливаться вы возьмете, потом сфотографируйте вот она его приручает по дороге освобождает из заточения принца, принца. Ой, потом погуля она, она с ним погуляет не выходит за него замуж а ложится в кроватку возвращается домой без и готовит себя к новым подвигам мы не будем сейчас, э, наше поле сейчас не для дискуссий, почему? Потому что у нас просто нет времени, но это э, точка входа для того, чтобы задуматься, что можно ориентировать на другие роли, и можно немножко по-другому ориентировать. И э, когда у нас есть только такая модель, или только такая модель, это одно. Когда у нас есть две модели, и выбора, и мы говорим, что вот ты можешь быть такой, может быть такой, и все зависит только от тебя, то согласитесь, что это немножко расширяет поле возможностей для современного мира, современного человека, в том числе и для... Вот это еще один, еще один экспонат. Это шведский сантиметр сувенирный. С 1842 года общество принимает какие-то шаги потому что в обществе в сегодняшнем 48% женщин участвуют в принятии решений. Мужчины же, светские, живут 79 лет в среднем. Это самая долгая продолжительность жизни в мире мужчин. Мужчины 30% где-то пользуются отпуском по уходу за ребенком и участвуют в домашней работе. Хорошо это или плохо, опять э, мы не будем сейчас говорить. Мы говорим о том, что... Почему? Потому что мы, я не ставлю с целью вас в чем-то убеждать. Я вам просто показываю тут разнообразный спектр, гораздо более широкий спектр гендерной проблематики, когда мы не только говорим о женщинах, естественно, но мы говорим о мужских ролях, Почему? Потому что о мальчиках. Почему? Потому что на сегодняшний день мы ориентируем девочку на выйти замуж, родить ребенка, мальчика мы ориентируем на то, чтобы зарабатывать деньги, они вырастают, расходятся в каких-то разных плоскостях, иногда не пересекаются. И вот на самом деле детские рисунки, которые здесь есть, и я вот выложу, которые я принесла с той сессии, которую вела, опять-таки могут доказывать и вам показать, как дети воспринимают эту тему. И еще одна у нас есть экспозиция ⁇ Женщина и война. Женщина и война э, – это тема э, очень болезненная, иногда табуированная. Почему? Потому что у нас четкие есть стереотипы. Война не мужское, не женское дело, у войны не женское лицо. Но возвращаясь к исторической точке вот той отчета Первой мировой войны, сегодняшнего дня, Второй мировой войны, когда мы открывали музей в 2013 году именно в этом помещении, Харьков отмечал 70-летие освобождения Харькова от фашистов. Это было 70 лет, 13 год и 4 пятых населения населения Харькова были женщины. И мы восстановили, постарались восстановить ту ситуацию, в которой жили женщины до войны. Гендерная политика в Советском Союзе была. Слова гендер не было, а политика была. Нужно было использовать женский потенциал. Нужно было ориентировать на то, что женщина на паровоз. Или к трудообороне быть готовой, Пошел, или, э, да, или э, женщина большевицкому урожаю, или женщина в колхозе большого сила. И создавался плакат, который влиял на э, общественное сознание и формировал тот э, тех. Э, ну, Тех женщин, э, которые, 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 которые были, были носены в обществе. Да. В официальной подаче э, войны женщин практически не видно. После 1945 -го года, после выступления Михаила Калинина, к обращению женщин, которые вернулись с фронта, э, которое звучало приблизительно так, «Помалкивайте о своем военном прошлом, женщины превратились в фигуру молчания. Термин был введен Светланой Алексеевичу, война не женское лицо. И на самом деле вот эти фотографии, которые вы видите, это только маленькая частичка тех ролей, которые э, женщины выполняли. Они были, они летали, они уходили на фронт, они в тылу. Даже, даже я говорю сейчас не о не ты, не не Я говорю именно военные роли. И когда война закончилась, несправедливость заключается в том, что вы не найдете практически ни единого памятника женщине-солдату, которая погибла во время войны. Женщины, Женщины с инвалидностью после войны они вообще стали табуированы. Почему? Потому что если вы возьмете фильмы советского времени и посмотрите, мужчина, вернувшийся без ноги, без руки, он был ценностью, потому что он был мужчина. Женщина, которая пришла с инвалидностью, без руки, без ноги ее не вообще показывали. нету Они были, они ссылались на Валами, там был такой... -там тоже нас, да, вали, да, такие, да. И, в общем-то, это, это такая несправедливость, которая продолжает репродуцироваться. Вот у нас есть книжка о войне, Вторая мировая война. Это устная история женщины, которые рассказывают о той правде, в которой они подвергались сексуальным предположим домогательствам, да, в тех же партизанских отрядах, у себя же, у себя же в частях, они были не приспособлены, жизнь была для служения женщин в армии. Фотографии Харькова во время войны. Ценностью, ценностью самой большой ценностью было ведро. Почему? Потому что это была вода. Дома были без воды, без света, без газа, воду носили. С колодцем. Как колодца? Речка, Харьков. Речка, я говорю о Харьков. Озере. Это Харьков, позовь. это большой город. Это была квартира, в которой, ну, кстати, там я еще забыла вам показать вот эти экспонаты. Передайте мне вот эти вышивочки, пожалуйста. А откуда же воду выносили? А -а -а -а. Да, источник, источник из другой Данек. из другого части. И там еще розовенький такой. А вот все-все вот, извините. Это экспонаты одни из последних, которые были переданы нам совсем недавно. Это времен войны. Женщины, женское творчество времен войны, когда женщины для них было ценностью выжить портрет Ленина без сеточки, да, которая сейчас, или э, платочек из парашютного шелка. За окном. Харьков разрушенный, переклеенные газетными полосами окна, потому что выбивались. Что это? Это то, чем топили. Почему? Потому что газа не было. Буржуйку попробуйте принести в квартиру, в городскую квартиру. Вот она здесь, жила семья, вот жила женщина с ребенком. Письма оттуда, вот, вот там на столе, письма приходили с фронта на этот адрес. Где она могла взять и каким образом она могла взять дрова или чем-то, что -то топилось. Точно так же, как вода была ценностью, топили книгами. Почему книги? А, вот, э, все, что было в доме, неслось на менки, менялись на продукты. Интерактивная э, такая мельница, можете помолоть, представить себе, что вы хотите смолоть для, для мешочек и зернышек и поменять их на то, чтобы, что нашли вы в доме, какую-то одежду, посуду. Ну, в общем-то, наверное, так вот э, это листовки, которые э, были на харьковских подъездах, домов харьковских. Это плакаты, которые эм призывали женщин ехать в Германию работать, рассказывали женщины, что мамы не выходили на протяжении войны из домов, потому что уже молодые женщины подвергались особым опасению да, вот, быть угнанными в Германию. Из этой квартиры были евреи вывезены, почему? Потому что еврейский вопрос в Харькове это был отдельный вопрос. Входили немцы, выбивали дверь ногами, вытаскивали Сажали в душегубки харьковский опыт. Поэтому на самом деле это такие больные страницы. И Харьков, который пережил два года в оккупации, два раза был сдан, не попал в, в, даже в Советском Союзе в города Героя. Что тоже является. И в Харькове, опять-таки, вы не найдете практически ни единого памятника, посвященного женщинам, которые женщинам-донорам, потому что после войны город отстраивали женщины. Женщины были их обязывали людей сдавать кровь, они при том питании, которое они должны были. Женщины стирали одежду по разнарядке, а на самом деле, ведь это вы нигде этого не прочитаете.